श्री सिद्धांत सरस्वती विजयते गौरी गोष्ठीपति वंदे गुरुपद्वंदम भक्तबिंद समन्वित श्री चैतन्य प्रभु वंदे नित्यानंद सहोदित श्री नंद नंदन वंदे राधिका चरणोदयम् गोपीजनो समायुक्तम बिंदावन मनोहर वांछाकल्पतरुवश्च कृपा सिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयतगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं वृन्दावै तुलसीदेवै पियावै केशवश्च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्वतत्त्वै नमो नमः नारायण नमस्कृत नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरे संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्त भक्तिप्रमोदाक्ष जगद्वरुण धैयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोऽहं तीर्थास्पदं शिव विरिञ्चनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पुनतपालभवाद्दिपूतं वंदे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरजितकमपि गववधू शिवदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्तिः साराधिकामयि कदा कृपां करिष्यसि श्रीकृष्णचैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिव सदि गौरभक्तबिन्द श्रीकृष्णचैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिव सदि गौरभक्तबिन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे आजानुलंबित भुजौ कनकावदतो संकीर्तनय कवितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जगद्धर्मपालो वंदे जगत्प्रियकरो करुणावतारो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे नमामि गंगे तव पाद पंकजं सुरासुरैर्वन्दितोऽदिपरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासिनित्यं भावानुरूपेण सदा नरानां गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरीनिरन्तरविभूषितवामभागम् नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भयवेशनाथं वागीशजस्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे हरे कृष्ण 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 हरे हरे
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Jasyasti bhaktir bhagavati akinchana sarva gunai stattva samasate sura haro avakta shakuto mahadguna manorathena asato dhavato vai Jasyasti bhaktir bhagavati akinchana sarva gunai stattva samasate sura haro avakta shakuto mahadguna Manorathena asato dhavato vahi. Gauriya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada. Gauriya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada. Paramahansa Jagadguru said that bonded soul. So long. Гурджи Гоштипати Сисила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами. Такур Прабхупад сказал, что пока обусловленная душа не видит перед собой яркий, сияющий, вдохновляющий ее пример, она до тех пор не может совершать Хари Бхаджан. И вот Сила Прабхупад сказал. И вот обусловленные души не могут чувствовать вдохновение, совершать харибаджан, пока они не видят перед собой яркий, сияющий, вдохновляющий их пример Бхагавад-бхаджана перед собой. Иначе они не вдохновляются. В этом материальном мире мы можем видеть то, что без всяких приманок, ну, без чего-то, если мы, нас не привлекает что-то, то не привлекает, то мы не посвящаем ничего такому. В этом материальном мире можно видеть, если кто-то заинтересован в чем-то, он это делает. Если нет, то не делает. Но суть в том, в материальном мире другая философия, материальные вещи могут дать материальное. Деньги дают деньги. Деньги порождают деньги. Бхакти они не могут породить. А в трансцендентном мире бхакти может даровать бхакти. Если кто-то спрашивает, почему мы совершаем бхакти, поскольку мы хотим обрести бхакти. Я знаю, вы не можете чувствовать, но вашей душе. Амрита нектар, не все могут это почувствовать. Внутри вашей души, внутри сварупы, амрита есть. Мы не можем почувствовать вдохновение или наслаждение, поскольку мы лишены майей. И поэтому мы не чувствуем вдохновения или чего-то подобного. Гуру Вайшнавы, они даруют милость нам день за днем, благодаря этому мы можем видеть нашу наивысшую цель. Гуру Вайшнава всегда пытается сделать что-то для нас.
говоря харикатху, совершая киртан, давая наставление прасад. И таким образом они хотят показать нам, что такое наивысшая цель. Смотрите. И такую лилу Махапрабху совершал перед Рупой Госвамипадом. И Рагунат Дас Госвамипад практически сказал: я не заинтересован, я не хочу. Я слеп. Но все же мой великий учитель Санатан я не готов пить нектар, но по их беспричинной милости и вот Рагунат Дас Госай говорит, я не хотел, не был заинтересован, но все же он дал мне вкус нектара. И он настолько прекрасен, с тех пор я не могу оставить это. Шрила Прабхупада также говорил то же самое. Те, кто получает каплю нектара, те, кто обретают вкус канания баджана, те, кто обретают вкус канания баджана, они не могут оставить харибаджан. И я тоже думаю об этом. До тех пор, пока вы не обретете вкус к этой амрите, которую вы обретете, оставив это тело, бесполезно. Если мы можем занять это тело в харибаджане все 24 часа в сутки, то это хорошо, иначе кошки, собаки тоже могут наслаждаться, и какая разница между нами и собаками? Они тоже пытаются наслаждаться, и мы. И вот до тех пор, пока мы стремимся к наслаждению, если у нас есть наслажденческое настроение, то нет вопроса настоящего харибаджана. Это Сиддханта Вичар. Люди могут обмануть вас, те проповедники так называемые. Но я говорю то, что сказал Прахлад Махарадж. И что тут говорится? Прахлад Махарадж говорит: в тот момент, когда джива, она освобождена из, от наслажденческого настроения, то тогда сразу же она обретает силу Бхагавана Бхагавату. Или я могу объяснить также: Бхагавана на Пракрита. Он находится на трансцендентном уровне, и дживатма также может быть взята в эту платформу Бхагавана Чинмой, и также мы можем стать Чинмой. И с этим трансцендентным Чинмой телом мы можем совершать харибаджан. Материя не может обмениваться взглядами с материей. Если мы
спросим какой-то камень на дороге, может ли он что-то ответить. Но в трансцендентном мире камни тоже могут говорить. Шалаграм, Бхагаван в форме Шалаграма или Гирираджа, они могут ответить нам, вода Ямуны тоже может ответить. Если мы возвысились до того положения, сознание может обмениваться с... Сознание может обмениваться, разговаривать с сознанием. Бхагаван, он пурна читан васту, и Бхагаван, он полон сознания и преданный также. И поэтому, когда Бхагаван находится на холме и играет на флейте, то тогда все... Камни плавятся, и Бхагаван на флейте, играет на флейте, камни плавятся, Ямуна, она как затвердевает, и в этом магия. Кришна, но мы, может, не понимаем сейчас, но должны пытаться достичь того уровня. Если вы хотите уничтожить свою волю и свой баджан, если хотите попасть в категорию неподвижных объектов, то вы можете делать, что хотите, но иначе нужно совершать харибаджан. Альтернативы у нас нет. И те, кто нити ситхи, они или садан ситхи, они все в одной категории. Они могут сказать то же самое. И действительно странно. Даже после того, как Гуру Варга столько усилий посвятила нам, мы все же не можем понять эту абсолютную истину. Абсолютная истина всегда там. Абсолютная истина, она вечна. Можем ли видеть или нет, зависит от нашего положения, в котором мы находимся. Бог Солнца есть. Но если какие-то темные небеса, темные облака закрыли солнце, и какие-то глупцы кричат, что солнца нет, то такие крики глупые, это как пытаться бить небеса. Но солнце, оно есть, и толку отрицать его существование. Но если наши глаза покрыты тучами или облаками, но облака, они могут закрыть наши глаза, наши... Закрыть то место, где мы находимся под облаками, но облака не могут закрыть солнце, поскольку солнце, оно в 1 400 000 раз больше, чем вся Земля. Если посмотреть со стороны, не со стороны Земли, а с другой стороны, то Земля очень мала.
относительно Солнца, и как облака могут ее вообще закрыть. То есть, ну, нам нужно определить свое положение, где мы находимся. Если кто-то спросит, какая самая простая работа в мире, если кто-то спросит, что самое простое, я скажу, обрести Бхагавана так просто, да. Но почему никто не может обрести? Единственная причина, то, что не могут оставить свое ложное эго. И вот самое простое — это совершать харибаджан. И почему так? Шрила Прабхупад много раз говорил. Харибаджан — это естественная функция нашей души. И сейчас вы в ненормальном, неестественном положении, как эти привидения. Но если человек бесноватый становится, то это его неестественное состояние. Так я. И также, ну, в общем, бесноватые люди не своими делами заняты, а то, что им этот бес велит. И вот самое простое, что харибаджан — самое простое. Нет ничего более простого, чем харибаджан. Единственное, что мы должны оставить ложное эго и воспевать святые имена. О Бхактина Такуре я говорил, насколько смирен он. Всегда плакал и молился Бхагавану вот такими прекрасными киртанами. Когда мы разовьем такое чувство, когда мы обретем такую возможность, когда я могу воспевать святые имена и быть полностью погружен в это нектарное воспевание. Шрила Бхактивинода Тхакура написал вчера, говорил об этом. Его последний шлока, с помощью которого он указал на свое истинное «Я». А то значит здесь я нахожусь на Гадроме. Когда мы сможем петь этот киртан? Когда у нас будет время? Жизнь проходит, а мы играем. Когда мы можем обрести это? И вот Бхактивинода Тхакура пишет. Атра. Значит, здесь, в этой Гадруме, на берегу Сарасвати. И вот я сижу на берегу
Ганги с великой абсолютной надеждой обрести шанс служить этой божественной чите Радхагавинде. Мы должны избавиться от телесного представления о жизни. И тогда мы сможем осознать, кто такие Радхагавинды. Хотя Сахаджи Ачарьи, они могут одурачить вас, но все же. Но это моя просьба всем вам, преданным и непреданным, и те, кто пытаются стать преданными. Не слушайте неправильные сиддханты. Пытайтесь, я знаю, может, я вам не нравлюсь, но все же я мог собрать кучу денег. Очень просто. Вы посвящаете столько усилий заработку денег, но я могу очень просто их заработать, но я этим не занимаюсь. Вы слепые, не видите мое сердце. И то, что я делаю, чему я посвятил свою жизнь. Кто-то видит, что я говорю очень строго, и поэтому избегают меня. Но вы не избегаете меня, а избегаете Шрилу Прабхупаду и Гурангу Нитьянанда. Если вы избегаете меня, вы избегаете Шрилу Бхакти Прамода Пури Госвами Махараджа, Шридхар Махараджа, Кеша Махараджа. Будьте уверены в этом. И вот я хочу, чтобы люди поняли мое сердце, сколько усилий я прилагаю, чтобы изменить неправильное положение дел в этом духовном движении. Я завишу от смирения, поскольку без этого смирения я не могу говорить никакой Хари Катхи. И это условие Махапрабху. Если я горд, единственное, что многим не нравится, то, что я говорю как-то строго. В другом меня не обвиняют, только в том, что я очень строг. Когда вы хотите определить что-то, нужно посмотреть на все признаки, симптомы. И вот если я говорю строго, но это условие сказанное Махапрабху, без тринадапи, без смирения никто не может говорить харикатху. Но многие забывают об этом. Если Шрила Кешава Госвами Махарадж забыл бы это тринадапи, как это возможно для Кешава Махараджа говорить так строго? Если Шанта Махарадж забыл свое собственное положение и возгордился, то как возможно для него написать такие киртаны? Как это возможно? Кто написал это? Шанта Махарадж. Вне зависимости от касты или нашей партийности, политических убеждений, все поют этот киртан. А как он написал этот киртан без такого прямого осознания? Думаете ли вы, что я
When I complete my Harikatha, I come no time. No, even not. И вот доктор говорит, что нужно пить воду во время, но Махарадж пока все утренние обязанности не закончит, харикатху не произнесет, все не сделает, то воду не пьет уже. Достаточно поздно, чтобы воду пить, но что делать? И вот я очень... Я хочу дать то, что хотел дать Шрила Прабхупада и наши Гурварга. Мы... И вот сегодня день ухода Шрилы Харидас Такура. Сколько любви Бхагаван может иметь к своему преданному, это непостижимо за пределами человеческого понимания. В материальном мире если нас кто-то любит, мы привлекаемся таким человеком, но все, у вас нет представления. Бхагаван, он океан красоты и любви. Капля. Махапрабху хотел дать каплю этой любви Рупи Госвами. Рупа, попробуй, как это выглядит. И этот нектар может насытить весь мир, это в шастрах подтверждено, что капля этого нектара, которую хотел дать Махапрабху, может насытить, заполнить, затопить буквально весь мир, но мы не заинтересованы. И действительно странно. Весь мир, он наполнен премой, но это према не касается нашего сердца из-за того, что мы слишком материалистичны, как камень. Наше сердце как камень, оно не плавится под влиянием этой премы. И вот сколько любви Бхагаван имеет к нам, ко всем живым. И вот понять, осознать это, мы можем посмотреть на отношения Рупы Санатаны, Махапрабху, посмотреть на их отношения, на их чувства друг к другу, на отношения Харидас Такура и Махапрабху. И вот ежедневно читать Шримад Бхагаватам очень полезно. Если кто-то занят, не хочу это слушать, поскольку это последнее, так сказать, лекарство, когда это, как сказать, такое последнее медицина, последнее лекарство. И поэтому я не хочу слушать никакие аргументы, что вы заняты или еще что-то. Мы должны читание Бхагавату читать каждый день, хотя бы шлоку одну из них, один стих. Even through Harikatha, you are getting aprakita protein and vitamin. So you cannot suffer due to malnourishment. I cannot explain. So Haridas Thakur crying when Mahaprabhu going to Nilachal, Haridas Thakur bursted into tears and asking Prabhu,
You going to Nilachal, then what is my condition? What I can do? I can also die. Prabhu speaking, don't cry. И вот Махапрабху говорит, не плачь, я возьму тебя в Нилачал. И вот Харидас такого сказал, как я могу находиться с тобой в Нилачале, я падшая душа, бывший мусульманин. И Махапрабху сказал, хорошо, можешь жить тут поблизости в Айтоте. Можешь жить здесь и повторять Харинам, я приду. И Харидас такого, он настолько чист, то, что Махапрабху может брать пыль с его лотосных стоп. Сам Махапрабху сказал, когда Махапрабху хочет обнять Харидас такого, Харидас уходит, говорит, не трогай меня. Шастра запрещено прикасаться к таким, как я. И Махапрабху говорит, я ради своего собственного блага хочу прикоснуться к тебе. Прабху кахе томас порси павитро хайте, томар павитро гун нахи куамате. That pure. И вот это чистое качество внутри меня. Я хочу обрести их. И вот поэтому я прикасаюсь к тебе. Почему ты беспокоишься? И Махапрабху говорит, я вижу всех преданных здесь, но где Харидас? Где же Харидас? Позовите Харидаса. Так много преданных бегут. Но Харидас такого пошел, лежит на дороге. О, Харидас, Махапрабху зовет тебя. Приходи сюда. Я не могу. Зайти внутрь могу прикоснуться к каким-то преданным случаям, надо осквернить их, поэтому лучше дать просад вот подальше. И когда после того, как все поедят, смотрите на смирение Харидас Такура. Мы. Но кто-то наоборот становится гордцем. Да, я что он последователь Харидас Такура. Санатана Госвами. То есть можно видеть, что так называемые последователи Харидас Такура, Рупы Санатана, очень полны ложного эго. Откуда это? Я задаю вопрос, откуда это? Харидас Такура плачет и говорит, Прабху, у меня нет права заходить внутрь, не обижайтесь. Они вернулись и сказали, о, Прабху, Харидас Такур не хочет приходить сюда, поскольку он думает, что он падшая душа. Может, что там, задеть кого-то случайно. Но хорошо, Махапрабху, смотрите, местные традиции не нарушает. То есть внутри своего сердца Махапрабху он поместил Харидас Такура внутри своего сердца, не может забыть о нем, но внешне ведет себя так, как принято в том обществе, чтобы люди не подумали, что можно вести себя так. И поэтому внешне следует таким местечковым традициям, как Шридхар Махарадж и Шрилапури Госвами говорили, что нельзя кого попало пускать в алтарную, на кухню, тем более на Висасану, но кто этому следует? Можно наблюдать, что много бестолковых, совершенно левых людей
там бывают. И вот был один иностранец, Сиддхартха Госвами Махараджа, ученик, он пел киртаны настолько прекрасно, но ушел. Он очень прекрасно пел. Записи где-то остались. И во время киртанов он падал на землю от переполняющих его чувств. И вот Харидас Такур, так или иначе. Есть особое место Харидас Такура внутри сердца Гауранга Дева. Но внешне Махапрабху не нарушает никаких правил и предписаний, иначе материальный мир. Я могу объяснить это во время Картик Враты, как Махапрабху поддерживал баланс. И вот Харидас Такур. И он ему позволили находиться в Бхаджан-Куте, жить рядом с Гамхирой. И это было указание Махапрабху, что ему не нужно никуда ходить, я сам буду приходить к тебе. И до последнего момента Харидас Такур, Махапрабху до последнего момента жизни Харидас Такур, это обещание сдерживал. Он каждый день приходил к нему. И вот Харидас Такур повторял три лака святых имен, кланялся Гуру Вайшнавам, жил в своем Бхаджан-Кутире, Рупа и Санатана Госвами Пад, хотя они думали о себе как о падших. Они, когда они были в Нилачале, они жили там рядом с Харидас Такуром. Рупа Госвами Пад или Санатана Госвами. Махапрабху каждый день приходил, чтобы даровать им свой даршан. И этот Санатан Госвами Пад, Харидас Такур однажды сказал: вы действительно очень удачливы, все ваши преемственности очень удачливы, поскольку вы, Рупа Санатана Джива, все обрели место во Вриндаване. Вы получили самое важное служение, вы утвердили Сиддханту Вичар. Вот Махапрабху. И вот Харидас Такур сказал Рупе Санатане, что вы очень удачливы, Махапрабху вам дал столько служения, как написать все сандарбхи, восстановить святые места, но они ответили, что нет, самый удачливый – это ты. И вот он произнес эту шлоку. The book is almost complete, I can edit it very quickly, or maybe we can publish the whole book, or first of all we can go on publishing one by one article relevant, related to that question by that idiot. Today is the answer of one question here. Махарадж сегодня ответил на вопрос, вот какой-то глупый человек спросил, почему Бхактисиддханта Сарасвати принял новую процедуру баджана. Вот он спрашивает. И ответ.
каков? Вот вы, глупцы, живете на берегу Кунды, какой-то Наракакунды. Даже не называю имя, название этой Кунды. Просто говорю, на Кунде живут, поскольку такие люди с таким менталитетом не могут жить на берегу Радхакунды. И вот Шриман Махапрабху с самого рождения начал проповедовать, даже когда он плакал. Он прекращал плакать только тогда, когда люди начинали воспевать святые имена. И вот так Махамахапрабху под видом южноиндийского паломничества спас тысячи падших душ. Под видом паломничества во Вриндаван через Джараканд он спас множество людей, животных, насекомых, но они даже об этом не знают. Кто-то думает, что можно поставить тилак из Радхакунды и сразу стать гопи. Но это глупо так полагать. Что все так просто, наш Санатан Госвами Пад и Шанта Госвами Махарадж, Шанта Махарадж шутил, приходите ко мне за ночь, я вас сделаю гопи. И вот Шанта Махарадж не стеснялся и говорил все, что он думает о таких негодяях на Радхакунде. И вот кто-то думает, что живя на какой-то кунде, они станут близки рупи санатани, но это глупо. Посмотрите на наставление Санатана Госвами Харидас Такура. Если Санатан Госвами Пад был бы против проповеди, почему бы он сказал так? Кто-то из них следует правилам. Ну вот вы говорите, что кто-то только имеет идеальное поведение, идеальный характер, но не проповедует. Другие проповедуют, но сами ничего, ничему не следуют из того, что проповедуют. А ты, Харидас Такура, у тебя как идеальная жизнь, так и идеальная проповедь. Ты не только проповедуешь, но еще и делаешь то, о чем проповедуешь. First of all, if you give me, I can write something. After that, I can start giving medicine. So, и вот Санатан Госвами, он за... Харидас Такур, он за проповедь, если Махапрабху спрашивает. Славе Харинама, Харидас Такур. Сейчас времени нет у меня обсуждать, но я должен говорить о моем шикшагуру. И вот таким образом Махапрабху всю жизнь проповедовал Рупа Санатана Госвами. Вот Харидас Такур говорит, если мы будем повторять святые имена громко, то все неподвижные существа обретут благо. Если бы Харидас Такур был против проповеди, как кто-то говорит, то он бы такого не говорил. Когда, вот он говорит, когда вы воспеваете громко святые имена, то этот звук распространяется. Вокруг и приносит благо всем живым и подвижным, и неподвижным существам. И очищает их. И вот если бы Харидас Такур был против проповеди Рупа Санатана,
они были бы против проповеди, то как можно такое заявлять? Мы должны склониться к лотосным стопам Шрилы Прабхупады Бхактисиддханты Сарасвати, поскольку он хотел дать нам бесконечную милость благодаря проповеди, своей проповеди, своей жизни. Но если кто-то думает, что он враг, то это глупо. И таким образом я могу продолжать говорить. И когда последний день Махапрабху пришел встретиться с Харидасом, за день его ухода он спросил: «О, Харидас, как ты?» «Я хорошо, но ум мой не в порядке. Что случилось?» «Я не могу закончить мои святые имена. Ты Сидда Махатма, почему ты не можешь повторять? Тебе не нужно повторять так много харинама. Ты намачарья. Я знаю, ты показываешься идеальный пример, но ты уже достаточно пожилой, можно поменьше повторять». И Харидас Такур сказал: «Махапрабху, я чувствую, что вы уйдете из этого мира, ваша лила закончится, но я не хочу этого видеть, хочу уйти из этого мира раньше вас. Что ты говоришь, как я могу жить без тебя? Ты хочешь уйти, оставив меня? О, Прабху, не обманывай меня. В бесконечных мирах такое незначительное создание, как я. И что будет, если меня не будет? Поэтому пообещайте мне, что я оставлю мир перед вами». И вот Кришна очень милостив. Я думаю, что он сможет исполнить желание твоего сердца. И вот на следующий день Махапрабху пришел, Харидас лежал, повторял святые имена. И Махапрабху пришел, подошел. И Харидас Такур, кратко расскажу, он поместил, взял его лотосный стоп и поместил к себе на грудь. И он еще до этого сказал, что хочет ставить тело, держа его стопы на своей груди, повторяя его святое имя. И вот Харидас Такур, он взял его стопы к себе на грудь. И Харидас Такур смотрел на Махапрабху, не моргая, и повторил Шри Кришна Чайтанья и оставил тело. И после оставления тела все вайшнавы начали плакать, и Махапрабху расплакался. И Махапрабху сказал: «Это можно вспомнить лилу Бишну. Кто хотел оставить тело по своему желанию?» И также Харидас Такур и Махапрабху, он взял тело Харидаса к себе на руки, начал танцевать. И вот омыл святое тело Харидас Такура в океане и провозгласил: «О, океан, с сегодняшнего дня ты становишься наивысшим местом паломничества, поскольку твои воды омыли святое тело Харидас Такура.
ты очень чист сейчас. И вот потом Харидас Такура, они вырыли самадхи для него, поместили его туда, плакали. И Махапрабху потом сам пошел просить Махапрасад Бхикшу. И вот он пошел в храм Джаганатха просить Махапрасад для своего Харидаса. И панды дали ему просад, и потом Сваруп Гасай, Сваруп Дамодар сказали: «Прабху, идите, это наше служение, раздавать нет». И после этого, ну, в общем, все эти панды дали просад, все преданные понесли это туда, где Махапрабху сделал самадхи. И Махапрабху начал сам раздавать просад и провозгласил: Харидас, все, кто участвует в этом празднике в честь Харидас Такура, те, кто пили киртан, помогали рыть и закапывать самадхи, даже те, кто принимали просад, и так или иначе, если они связаны с этим праздником, они обретут абсолютное благо. Это мое благословение. И вот сегодня мы участвуем в этом празднике ухода Харидас Такура. Махапрабху, он за пределами времени, пространства и материи. Поэтому если мы памятуем, таким памятованием участвуем в этом празднике, то мы тоже обретем милость. И вот сегодня Тирабхавтитхи, день ухода Харидас Такура, также день ухода Шрилы Бхакти Виген Бхарати Махараджа, моего шикша-гуру, который является идеалом на пути нашего Сарасвад Гауди Баджана. Вы можете следовать или не следовать, это факт. Вначале я сказал абсолютную истину, она абсолютна. Шрила Бхакти Виген Бхарати Махарадж, он идеал перед нами, его характер поведения, служения мы никогда не видели. Мой Гуру Махарадж так сильно любил его. Вся Гуру Бхарга очень любила Бхарати Махараджа. У него была тонкая интуиция Пракрита Вичара, как совершать Гуру Вайшнава Сева. Он сказал мне: преданные, они думают, что я очень учен, но они не знают. Я не изучил ни Веду, ни Веданту, ни Упанишаду. Только я совершал служение, и я слушал так много нашей Гауди Гурварги, которые хотели от всего сердца благословить меня. Сидхарта Госвами Махарадж, Пури Госвами Махарадж, Шанта Махарадж, они все даровали мне свою милость все время. Сидхарта Госвами Махарадж выбрал его как правильного человека. Браман. Бхардарадж Браман. В то самое время он был очень смирен. И вот он отправился на парикраму. И вот заметил, что Махарадж заметил, что он не ест прасад, и спросил, почему. Начал петь киртан. Вот этот киртан. Бхактивинода Такура, в нем говорится, что мы... И вот в этом киртане говорится. Вот, вот, и вот.
Ну, то есть в какой-то киртане говорится, что... Попозже скажу. И вот как Брати Марадж, кто-то звал Брати Мараджа по имени, если он ел просад в это время, то потом он уже не ел дальше. Такое правило чистоты, что если кто-то зовет во время еды, то тут как-то оскверняет и еду. Потом есть нельзя. В общем, потом голодный весь день ходил. Второй раз тоже не начинал. И вот, если кто-то беспокоил... И вот Бхарати Махарадж, он был очень учен, очень возвышенный. И когда кто-то спросил своего гуру, что делать, как после вашего ухода, гуру говорили, что можно идти к Бхарати Махараджу. И вот когда я писал протестные статьи, консультировался с ним, он в моих статьях никогда ничего не изменял, соглашался со всем, что я писал. И с другой стороны, на берегу, рядом с Гавардханом есть Тиртхашрам, там ученик Бхактивлапья Тирта Госвами Махарадж построил. И вот я однажды пошел туда, там Брати Мараджа в это время был. Я зашел к нему, и вот Брати Мараджа сидел на веранде там. И сказал, читай, я буду слушать. И вот я прочел. И после, ну, выслушал это, стал очень доволен и сказал, перед Виграхой Шрилы Прабхупады. И вот Бхарати Махарадж сказал, что можете читать все, что написал Шьям Баба, и там он пишет все, что все, что все об учении Гуру-Гуру-Варги. Кто-то заявляет, что это оскорбительное отношение к каким-то вайшнавам, но Бхарати Махарадж сказал наоборот. И вот он сказал, что это обязанность ачарьи. Вчера я тоже говорил об бхакти наставлении. Бхакти вот такое, что обязанность ачарьи защищать учение Гуру Варги, защищать сиддханту. Но если так, люди, занимающие посты ачарьи, игнорируют свои прямые обязанности, то Бхактивинода Тхакур говорит, и Брати Махарадж говорит, что это обязанность ачарьи. То, что ты делаешь, Бхагаван дал тебе это служение. Это чудесно. И вот поэтому до сих пор никто не написал никакого возражения на достойного возражения на мои протестные статьи. Но могут что-то повозмущаться, но чтобы написать что-то в ответ, никто не осмелился. И это благодаря Брати Махараджу. Он вдохновлял меня, и сегодня на открытом собрании.
И вот Джаландари в прочих местах он приглашал меня говорить Харикатху на открытом собрании. Я был шокирован его любовью ко мне. Вот сегодня... И вот, и вот Бхарати Махарадж вдохновлял меня, чтобы я говорил Харикатху. Я вечно благодарен ему, если буду говорить про бесконечную славу, то времени мало. Нужно идти. И вот первую шлоку я тоже не успел объяснить, она обширная, но прямо так или иначе косвенно я объяснил ее. Сиддханта Сарасвати Виджаяте Гаурия Гост.